Вот такое сообщение прислал мне подписчик моего канала в Телеграм. Вроде бы на эту тему записал уже достаточно роликов. Но раз человек просит, давайте запишу еще один. Я считаю, что самый главный вопрос, который мужчина постоянно должен задавать себе в отношениях с женщиной, да и не только в отношениях с женщиной, а вообще, зачем я это делаю? И что случится, если я это делать перестану?